Что, загнали ботоудалитель после прицепов. Успели раскидать на двух валах подшипники. Кирдык. На одном вале нормально. Все чин-чинарем. На натяжниках поменяли подшипники. На одном вале выработка. Наварили. Завтра токарю повезем. Обтачить посадочное место. На другом валу наоборот подшипник не собьешь. Налет ржавый, надо будет его почистить, чтобы подшипник шел как по маслу. Ну и будем менять вот на эти подшипники СКС 209 UR. Хорошие итальянские. Вот их маркировка, где-то. Такие подшипники с корпусами. Ну и собрали бортовую. Бортовая потек сальник. Привез им манжету. Раскидали, как вы видели. Собрали за 2 часа. Потекла бортовая. Сколько тонн пройдет через Максима руки? Там главное не спать, наверное. Так происходит переборка. Пылюка конкретная. Лопатами на транспортер. Транспортеры на сортировку с обрезчиком. Равиль только не поспевает лопатами гребсти. Мусор, шелуха в контейнер. Женщины там уже на сортировочном столе, стол контроля. Так, я опять за вкусняшками заказывал карданы 6х8. Один длинный, другой покороче на сеялку. Запас самый раз. Производим перевозку, транспортировку кардана. Вовка соизволился помочь нам довести карданы до места назначения, чтобы пехом не идти, наняли такси. Вот так вот, Варь. Опять без маски.
перебрали, все помазали. Сейчас крутанем и на постой.